Осмос звучит как космос, и не случайно. Поговорим о системе очистки воды, космически важной для человеческого организма. Это технология на основе обратного осмоса. Другими словами, 5, 6, 7 ступенчатые системы очистки для получения воды наивысшего качества. В чем особенность такой системы? Все дело в специальной обратно-осмотической мембране, которая позволяет удалить до 99% всех видов загрязнений, включая бактерии и вирусы. Очищенная вода накапливается в отдельном баке и подается отдельно через кран, который устанавливается на кухонной мойке. С такой системой набирать воду для употребления в пищу или приготовления еды – удовольствие, которое дарит уверенность в качестве чистой воды.